Значит, это. Дело в том, что мы более-менее все понимаем, когда возникла католическая община, протестантская община, да, она же иудейская община. Для хайков, для нашей фундации «Хайковские маньяки» очень важным моментом является тема «Хайков многонациональный». Начинать базис, цикл проектов по многонациональному Хайкову, имея в резерве белое пятно по исламской общине, да, отсутствие хронологии, отсутствие четкой даты. Ну, мы посчитали немыслимо, поэтому мы начинаем цикл лекции и встречи на тему хайка многонациональный именно с исламской общиной. Прошу, Адам Владимирович. Добрый день. Приятно с сегодня находиться. Вкратце хотел бы более-менее рассказать, что такое ислам. Многие не знают, что такое слово даже ислам. Ислам это арабский термин, поклонение единому Богу. Но, к сожалению, многие не знают этого. И мы подняли вопрос о том, чтобы в конце концов узнать, когда же были первые мусульмане здесь. Ну, при у меня докладе услышал, что это хазарский, хазарский, хазарский да, там же присутствовали мусульмане. Ну, когда уже мы начали изучать, тут было очень много военнопленных во время русско-турецкой войны. И сюда э, отправили в Харьковский военный гарнизон. Было 14 тысяч турок было пленных. И в 1878 году был до Осман баши к сожалению, вот многие многие не знают, что мусульмане. Да, вот в Харькове, если так вот взять, самый большой город это много мусульман. Именно в Харькове. По сравнению даже в Киеве. Мусульман здесь очень много, разных национальностей. Сегодня в Харькове есть много общин. Если я не ошибаюсь, где-то пять общин мусульманских зарегистрированных. Мусульмане, да, прежде всего исповедующий ислам, то есть выполняющий свои обязанности в соответствии законом, шариатом, Божьим законом. То есть шариат это и есть Божий закон. Шариат это арабские термины. Вот мы как чеченская диаспора, тоже мусульмане чеченцы, исповедуем ислам. И хотели бы, многие понимали, вот, наша работа заключается в том, что знали, что есть чеченцы, есть, есть мусульмане, есть ислам, который есть Многие не знают, к сожалению, я еще раз повторюсь, потому что надо всяких этих событий. То, что сегодня происходит, некоторые смотрят негативно на ислам. Ислам не призывает, кровопролити не призывает, не злу не призывает. Наоборот, всегда относиться к миру и пониманием, и толерантности. Отношения в Харькове мусульмане я вот не вижу никаких проблем. То есть легко можно исповедовать. Есть свои праздники, которые мы можем выполнять и соблюдать. Даже когда то было, в 1868 году был первый студент, мы посмотрели историю, учился, раньше это назывался Императорский институт, нынешний университет Каразина. Даже когда, в 1893 году, да, Мула был Курбан, Курбан да, Курбан Гореи, если память не изменяет, он провел первое э, мобильное мероприятие в связи с Курбан Барам. Курбан Барам это самый большой праздник в исламе. Этот праздник идет иметься традицию со, со времен Авраама То есть это большой праздник ислама. Вообще-то исламе всего лишь два праздника. Это Рамадан Байрам и Курбан Байрам. А есть события, события, мы их соблюдаем. События, по-моему, стараемся по мере возьмем праздник. Но два праздника это только Курбан Байрам и Рамадан Байрам. во время Курбан Райма, Курбан Байрам у нас праздник четыре дня, четыре дня. А Рамадан Байрам один день, праздничный день и все. Остальные уже рабочие дни. Много есть вопросов по исламу, потому что так плотно никто не изучал. Но мало кто интересовался существованием именно в Харьхе. То есть мы обнаружили, что где-то вот где половина XIX столетия здесь не было мечети. Мечеть это появилась в конце 1993 года. Ну, пока не установлено. Так как мы проверяли. Это 1893, да, с... 95. году была зарегистрирована мусульманская община. Мне тоже изучали, вот эта мечеть, которая мечеть. Она где-то имеет, ну так, точку опоры взяли с 1906 года. Ну, на сегодня построили новую мечеть там. На этом же месте, угу. да? Да, возобновили. На этом же месте возобновили новую мечеть. Она сейчас выглядит в таком виде, виде выглядит. Но есть еще вопросы, что было ну, до 1906 до года, была мечеть на, на, на Отечественской, да, 47. 44. Да, 44 на, на Отечественной. Да. Но ну, пока у нас таких подтверждающих что нет документов, но есть ссылки, и что да. существовала мечеть. Да. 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 Значит, суть предельно проста. Есть потрясающий источник, называется «Историческая хронология Хайковской губернии». Выпустил Щелков в 1882 год. Мы с Адамом Заводиновичем рассмотрели данный источник, и там действительно упоминается о пребывании 14 тысяч турецких военнопленных. И был, здесь у нас не только Осман Паша, но и другие известнейшие турецкие генералы. Для Хайкова появление такого количества действительно и мусульман, и элиты турецкой армии, это было знаменательным событием. Они были в плену три месяца. Для нас очень было важно, есть комплекс стереотипов, что студент-мусульманин это нечто чужое для города Харькова, это нечто инородное тело, да, де-факто. А Атом Заводинович в, тысяч, в, списках 1868 года есть уникальный исторический документ. Это списки студентов Хайковского императорского университета. Чем для нас важен этот, этот источник? Дело в том, что с 1842 года, помимо разделов имя, фамилия, время отступления в университет, из какого звания, на каком содержании, там появляются разделы исповедания и где прежде обучаться. Благодаря этим уникальным спискам мы с 42 -го года действительно можем поделить много, много данных. И э, в работе с этими списками мы обнаружили, что первый студент, зафиксированный э, мусульманин, это был э, студент третьего курса юридического факультета Гацир Шанаев. Время поступления в университет 16 августа 68 -го года из звания обер-офицер, на чьем содержании, на собственном, где прежде обучался вторая Харьковская гимназия. Дома а далее вторая Харьковская гимназия. Значит, по поводу... Значит, далее идем. В Харькове были расквартированы военные полки Российской империи. Часть этих военных подразделений исповедовал ислам. И газета «Южный край», самая крупная газета, Харьковская губерния, загородная резиденция редактора газеты «Южный край» находилась в это нынешний дворец бракосочетания, тогда это была резиденция загородная. В газете «Южный край» 20 июня 1893 года была написана следующая новость. 20 июня в москалевских казармах в связи с праздником Курбан-Байрам была устроена молельня. Собралось около 400 молящихся. То есть он здесь не написано, что были только военные, собрались и молящиеся. И это говорит о том, что было достаточно серьезное уже количество мусульман. Служил Муллах Курбан Галиев, поднимался вопрос о строительстве мечети. Но возникает вопрос, когда же было, была реально э, юридически появилась исламская община города Харькова. Для нас это имеет ключевое значение. Этот вопрос, почему-то, несмотря на 23 года независимости, он совершенно не исследован... не понимал вопрос, никто не занимался. Была попытка, значит, сейчас скажу, есть такой интересный материал. Значит, тут немножко, это просто действительно большой объем материала. Значит, сотворенная, разрушенная и воссозданная соборная мечеть Рашид Брагин, автор. То есть это была попытка установить, когда же здесь появилась юридическая. Так вот у него фраза. Но когда же была образована и зарегистрирована в Хайкове мусульманская община? Вероятно, это произошло до 1900 года, так как записей о регистрации устава мусульманской общины после этой даты нет. Трудно также предположить, чтобы такого большого количества мусульман, проживавших в 80-х 90-х годах 19 века, не организовалось в местную общину. И таким образом, автор вышеупомянутой статьи, он выводит э, юрид, то есть, э, дату появления официального исламской общины, Он говорит, ну где-то до 1900 года, но за отправную точку он берет 24 февраля 1906 года, э, так, когда произошло... Э, Значит, в строительное отделение Харьковского управления поступило прошение от Харьковского Магометанского сообщества, то есть уже зарегистрированной общины сообщества, об утверждении плана на постройку Магометанской мечети по Ярославского 33. Прошение подписали мула Магометанского прихода Мухаммед Рахим Алимович Узбяков. Но есть такой уникальный документ, это переиздание это 1870, правда, год, репринт Хайковский календарь. Это аналог золотых страниц. В чем прелесть Хайковского календаря? Дело в том, что Хайковский календарь находился в движении Хайковского губернского статистического комитета. То есть ни, одна, ни одно сведение там не могло быть без проверки местной администрации. Таким образом, если мы открываем уникальный источник Хайковский календарь, мы обнаруживаем очень интересную э, дату. В, 1900, в 1893 году нет никаких совершенно упоминаний э, о исламской общине. Но э, в календаре э, 1895 года, это раздел «Инославные вероисповедания», э, есть интересный материал. Хайковский губернский Мурлап, Курбан, Галиев, Шафриддин, улица Грековская, номер 13. 1895 год первое юридическое зафиксированное упоминание общины как таковой. Если бы община была на нелегальном состоянии, или, допустим, не зарегистрирована, да, то этой бы записи просто не было. А далее вообще интересней. Для исламской общины города Хайкова, очень большое значение имеет а, 1904 год, потому что в хайкерском календаре, который был действительно многонациональный, там если покопать и только, но по католикам, и по православным, и по армянам, содержатся колоссальные сведения. Там считались а, календари всех религиозных конфессий, которые проживали в городе Хайкера. И вот в 1904 году а, впервые появляется мусульман, ну, как он назван дословно, Магометанский календарь на 1321-1322 год. Гид... Да, объясни, Адам, пожалуйста, что это. идет это Когда пророк Мухаммад, саллаху алейхи сделал переселение с Мекки Медину, с этим начинается отсчет времени. То есть это календарь Хейджера, да? то есть переселение, после переселения. То есть сейчас у нас получается, как тысяча 436 год у нас, то есть на сегодняшний день. Потому что мусульманский для не идет по лунному календарю. Далее, в 1905 году мула, губернский мула Курбан Галиев, который упоминается в каждом издании Харьковского календаря, там разные были места жительства, в 1905 году мы получаем точный Адрес это улица Нетеченская, 44. Там на ее месте сейчас стоит дорога. Но, опять же, самое интересное следует дату. То есть Мы изначально имеем схему какую. 1895 год. Первое юридическое упоминание о общине. 1904 год. Это Харьковский. Это первая публикация мусульманского календаря. И 1905 год. То есть когда уже община действительно получила развитие мы имеем постоянный адрес э, мечети потому что в справочнике весь хайков упоминая 1905 года упоминается две мечети э, как бы дословно значит на ярославской и на митесинской но самая веселая во всем этом другая а в том что хайковский календарь э, только в 1950 в четырнадцатом году упоминает мечеть на То есть мы имеем на лицо существование двух вполне независимых, да, правильно? Да, да, да. А, рели Религиозных мусульманских общин. Существование двух независимых друг от друга общин, это говорит о том, что община была развита, имела э, силу, да, получается? Да, да, да. О ее э, высоком состоянии, да, то есть. Вот поэтому действительно ряд с темных пятен, потому что ну совершенно непонятно, почему поминается один раз. Мы имеем, вот, да, мечеть, почему-то фотографии э, мечети по улице Нетеченской не, не сохранились. План Гинзбурга, самый подробный э, План города Харькова он указывает мечеть на Ярославском. Почему Харьковский губернский календарь, который поддерживала власть, который именно, там, с одесами всех официальных органов упоминает только мечеть на Нетеченской Почему именно упоминается э, Губернский Мула, то есть главный Мула, на всю Харьковскую губернию. Гурбан Галиев ну, мы не нашли пока э, на этот э, вопрос э, до да, ответа. И опять же, в 1910 году, если мне не изменяет память, да, значит, нет, 1907, впервые, впервые в списках Хайковского императорского университета мы находим студента Мусульманина, но он был уже иностранным подданным. То есть это был Джафаров Мамед Джафаров, Персидский подданный, 1882 года рождения, учащийся от медицинского факультета, мы видим, в принципе, за 100 лет ничего не изменилось, медицинский факультет действительно, значит, место рождения Персия, место предварительного воспитания, 2-я Тифлийская гимназия. И для нас, для исламской города Хайкова очень важна эта дата, потому что, ну, действительно, студенты мусульмане, благодаря тому, что мы установили и дату первого появления студентов мусульман, да, э, и иностранца и из Российской империи, они здесь не чужие. Студенческое э, землячество студен, студентов мусульман имеет э, глубокие корни. Вот Адам Завадинович нашел устав. Бакинского, да, студенческого? Да, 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 устав бакинских студентов, да. Которые были мусульманы. Они сами зависели он свой ну, устав. Ну, 1900-е, 1900 когда 1900 да, 1900 й год. То есть вот, мусульмане уже давно уже, чтобы некоторые не думали, что вот появились вот недавно, 90-е годы, и вот за То есть мусульмане присутствовали, раньше присутствовали. Но я думаю, ну, в дальнейшем будем, еще более объективно да, потому что Адам Заводинович создал первый список на базе студентов Хайберского императорского университета, список студентов мусульман, и там действительно много интересных фамилий. Он как специалист по Востоку скажет вам, какие-то фамилии татарские, дагестанские, турецкие, я просто в этом не разбирались. А, и что очень интересно, нам искренне жаль первого хайковского студента, потому что очень тяжело быть э, как бы, мусульманином, когда нет мечети да, в городе, когда нет возможности совершить свои религиозные потребности. Если мы не сочувствуем этом парню. Все сказали. Ну что еще можно рассказать, честно? Может, вопрос есть, я знаю. Yes, yes. Yes, yes. Интересует, интересуюсь про ислам? Обычно у вас много вопросов возникает, вот женщина в исламе, возникает вопрос. Нет вопроса? Напишешь ты своих окружающих, Адам? Нет, наоборот, так, чтобы люди понимали. Но сейчас вот тоже, слава Богу, очень много мусульман учится в Харькове. Очень большое количество. Я даже повторюсь, ну, много мусульман в Харькове. И студентов очень много. Взять Туркменистан, Таджикистан, Узбекистан, очень много и студентов. Но слава богу, что сегодня у нас есть где проводить свои религиозные мероприятия, проводить праздничные намазы, проводить. То есть они находят время, приходят в мечеть. Мечеть у нас, как есть на Ярославском, есть и на Цыгаревском, у нас есть мечеть. Кто-то тоже собирается со всего... Я бы сказал, бы, со своего концом мира даже в основном. Там есть сады, с разных стран, начиная Ближний Восток, Европа, Россия, Азия вся, почему сказать, здесь находится. И все находят время для того, чтобы совершить. Потому что мусульманин не забывал, где он находится, потому что история она имеет важную роль. Когда человек знает свою историю, свое прошлое, ему легче. То есть он беспокоится о своем будущем. И сегодня мы в этом направлении стараемся максимально работать. И многие даже наши имамы выступают в вузах, выступают, рассказывают о исламе, обязанности мусульманина э, перед обществом, как он может себя вести независимо, где он родился, где его происхождение, где его местонахождение. То есть как он может себя вести, чтобы он не забыл свою культуру, традиции, национальной традиции. Обычаи. Потому что у нас, мусульман, вот, все традиции, культура, это тесно связано с исламом. Исламу, то есть полностью соответствует законам шариата. То есть если есть, есть разрешенные и неразрешенные, что можно, что нельзя. Потому что многие, конечно, к сожалению, когда они прибывают сюда, уже забывают о этом. Когда видят, что можно выпить, алкоголь потребить, то есть они стараются, не то что стараются, они как-то уходят уже, когда в этом обществе не попадают. Но мы стараемся, чтобы они понимали, где бы они ни находились, они должны сохранять свои законы, свои обычаи, свою культуры, потому что это в первую очередь, который должен выполнять свои обязанности мусульмане. И нет оправдания тому, что вот я нахожусь в Харькове или в другом городе, там бьют, здесь можно там, нет, нет. Если оно разрешено, оно душино везде. И вот сегодня, вот в последнее время очень много вопросов поднимается, когда вот наши девушки, мусульманки, они закрывают полностью все, кроме лица и кисти рук. То есть это э, по закону шариата, по Божьим законам. Почему? Потому что они э, должны выполнять. Женщина тоже. Но это не значит то, что она как бы унижена или обвинена. Нет, у женщин больше прав, чем обязанности в исламе. Это не потому, что она одевает платок и закрывает там, кто там, муж ей сказал, брат, имам, шейх, муфти. Нет. Потому что это богобоязненная девушка. Потому что в Баране ссоры, что девушка покрывала свое тело, не закрывая лицо и кисти рук. И эти девушки соблюдающие. И в последнее время очень много идет пропаганда женщина в хиджабе, то. то.